Всем привет! Меня зовут Кристина, вы на канале Вязание. Немножко у меня здесь бардак. Цепляю ценнички на игрушечки. Хочу сегодня отвезти их в магазин. Наконец-то появилось время это сделать. Вот. В общем, кто-то спрашивал, как я оформляю, ну, в общем, бирочки, игрушечки, вот это вот все. Я уже показывала, что я распечатаю вот такую вот как бы бирку. Сама я ее в конве сделала. Пишу номер полочки. И вот здесь у меня цена. В общем, не смогла я поставить цену на авокадо 150 рублей. Но, в общем, поставила 120. Так. В общем, написала такие вот ценнички. Я их продеваю на ниточку. Джут, по-моему, да, называется вот это. Вот. Иголочкой протыкаю, потому что у меня нет дырокола. Ну, в принципе, так тоже нормально смотрится. Вот. И потом буду просто, допустим, котику к хвостику пришивать. Ну, не пришивать, а продену и завяжу узелочек. Допустим, вот такому котику на ушко подцеплю. Какой-то куколке, допустим, на ручку. В общем, где будет хорошо смотреться и не закрывать ничего, туда и буду вешать. Ну и также подключилась показать. Я связала новых котиков, котиков-колобков. Они хорошо продаются в магазинчике. И у меня уже там больше месяца, в общем, полочка без котиков. Успела связать только 4 за эти деньки. Вот, ну, хотя бы 4 отвезу. Также еще начала вязать авокадики. Ну, в общем, авокадики парочки. Ну, в общем, не знаю. Если получится сегодня довязать парочку, значит отвезу. А если нет, то у меня есть одна парочка. Отвезу одну. Ну, я уже показывала вот такие вот авокадики. Хочу еще одну такую парочку связать и тоже в магазин отвезти. Это не все игрушки, которые я повезу в магазин. Но не хочу по 100 раз одно и то же показывать. Тем более недавно было видео о готовых работах за лето. И вот посмотрю, какие у меня там маленькие игрушечки, те и отвезу. Вот. В общем, больше ничего не вязала. Ну, хотелось просто подключиться, показать котиков. Смотрите, я ножки вывязываю другим цветом и ушки. А так вообще это у меня не остатки, это полные моточки. Поэтому как бы так. Еще хотела сказать, я ушки вывязываю немножко по-другому. Я смотрела видео Ирины Кистаевой, и она показывала, что ушки вязала из 5 столбиков. Сначала столбик, потом полустолбик с накидом, столбик с накидом, полустолбик с накидом и столбик. Вот, и тогда ушки, смотрите, вот такие более, ну, стоячие, да, или как сказать. Побольше ушки получается. Мне кажется, так получше. У этих котиков я не заморачивалась, связала все одним цветом, но я думаю, они тоже неплохо смотрятся, такие осенние. И вот, ой, чуть не убежал. И вот такой вот голубенький. В общем, подумала, мальчику, девочке. И эти такие осенние. Вот. Тут серые ножки. Тоже ушки вот сделала такие. Ну, жалко, нет у меня другого котика показать, какие другие ушки. Но я думаю, вы все видели. Вот. В общем, рекомендую. Мне такие ушки больше нравятся. Они прям такие кошачьи торчат. Ну, а те такие маленькие, они как-то вот так подгибаются. Буду теперь такие вязать. В общем, больше ничего сегодня не покажу. Ну, точнее, в этом подключении. Сейчас
Немножко повяжу и, в общем, после обеда все это дело буду отвозить. Возможно, что-то поснимаю в магазинчике. Кто-то из девочек просил снять полочку. Вот, сниму, наверное. Может быть, что-то там еще интересненькое увижу. Может быть, поснимаю, какие там еще игрушки продаются. Вот. Как-то так. В общем, до следующего подключения. Девочки, кто спрашивал по поводу упаковки, как я упаковываю игрушки. В общем, как будет у меня следующий заказ отправкой почты, я вам покажу, как я упаковываю в почтовые пакеты и, в общем, как выглядит упаковка. И сейчас у меня вот поступил заказик на йоду. Ну, как поступил заказик? Он у меня был уже связан. Кто смотрел все мои видео, то видел, что у меня заказчица сначала попросила йоду, а потом поменяла на 2 другие игрушки. Ну и, в общем, я поменяла. И вот так получилось, что вчера мне позвонили. Девушка звонила с магазина, где я сдаю игрушки, ну, в общем, на продажу. Вот. Хотела купить там йоду, и его купили вот на днях. И, в общем, они пришли с сыном купить его, а его уже нету. И вот она мне позвонила и попросила связать. Но оказалось, как бы, что он у меня есть в наличии, поэтому вот этот малыш у меня едет в магазинчик. Его сегодня заберут. И вот хочу показать. Когда вот такой вот, ну, как бы, да, заказ-покупка у меня по месту, то я ложу просто вот в пакетик такой крафтовый, клею наклеечку и визиточку вот сюда вот прикрепляю. Но так как деньги буду брать не я, а кассир, да, вот с магазина, я просто оставлю там этот заказ, и, ну, покупатель заберет. Поэтому я не стала закрывать, так как, ну, нужно будет показать, да, какая игрушка там лежит. Вот, поэтому вот так скрепила. Конечно, можно было пакет поменьше, но у меня это был самый маленький. Вот. Так что вот таким вот образом я оформляю. И здесь у меня ценничек и бирочка. Если бы это была покупка не в магазине, то я бы здесь повесила либо крафтовую бирку. Так, сейчас покажу. Вот у меня вот такие вот есть. Я бы повесила вот такую. Но так как продажа с магазина, то, в общем, надо написать номер полочки и цену. Да. Вот. В общем, такие вот дела. Получается 2 йода за неделю. Прекрасно. Надо вязать нового. Так, ну теперь на сегодня это точно все. До следующего подключения.
Снова всем привет! У меня сегодня уже суббота, давненько я не подключалась. Но вот сегодня решила, что надо снять, показать, чем я занимаюсь, чтобы завтра выгрузить вам влог, чтобы вам было что посмотреть. Хочу показать совсем небольшие покупочки сначала. Приобрела вот такой вот блокнотик в Фикс Прайсе. Ну, это, знаете, у меня такой расходный материал, чтобы все записи были в одном месте. Я вот покупаю разные блокнотики. Мне больше нравится на вот таких вот пружинках. Написал, оторвал, если что-то ненужное. Ну, в общем, перелистывать удобно. Хочешь так, пиши, хочешь так. Вот, люблю такие блокнотики покупать. Два уже исписала, но они были, конечно, побольше. Ну, в общем, там уже ничего не понятно. Никакую запись не найдешь, поэтому уже надо новенький. Я недавно села, хотела снимать мастер-класс по слонику. И вот листала в этом блокноте схему на ушки, чего-то не нашла. И, в общем, тогда начала снимать на лягушку, потому что на лягушку у меня прям записи были в том месте, где, ну, в общем, эскиз у меня был нарисован. И вот на этой страничке была схема на глазки, на все. Вот. А на слоника буду сейчас, ну, не сейчас, а вообще перевязывать ушко, смотреть, сколько там чего. В общем, схему не записала. Не, ну, может быть, и записала, просто я не знаю, в каком месте она записана. Вот. И еще приобрела несколько контейнеров. Сначала покажу вот этот маленький. Ну, я уже показывала. Я приобретала такие зеленовато-голубые. А это вот один случайно мне попался. Вот такой вот бледно-розовенький. Правда, я вот здесь накидала нитки, но еще не перемотала. Хочу просто вот в такие моточки перемотать и хранить в них. В общем, чтобы можно было повертеть, посмотреть, какие цвета у меня есть в остатках. И, в общем, взять нужный цвет и из него вязать. Ну, вот я так пока накидала, потому что у меня мелкие остатки. Вот. Наверное, ухо оленя валяется. Ну, в общем, вот такой контейнер. И вот такой вот. Точнее, два. Смотрите, один контейнер вот такой вот простенький, просто на 4,5 литра, прозрачный. Тоже хочу моточки начатые хранить в них. Так как я сейчас храню в таких вот лоточках, в общем, наверное, покажу. В общем, у меня вот такие вот в столе лежат. И видите, что здесь у меня творится. И начатые, и там, ну, в общем, и с этикеткой, и без этикетки у меня здесь. И большие, и маленькие. И есть такие моточки, которые вот распадаются. Я хочу их в контейнер сложить. Потому что, когда я здесь достаю там что-то еще, то, в общем, все путается. Вот. Ну, это у меня тут в моем столе хранится. Вот. И хочу такой прозрачный, чтобы, ну, как бы положить в 1-2 ряда, чтобы можно было, открыл крышку, видишь верхний ряд, а если закрыл и перевернул, то видишь, что снизу. Вот. Взяла такое, потом уже проходила, смотрю, с крышечкой красивая. Вот. Взяла. Этот, конечно, чуть-чуть подороже. Он у меня здесь вот с таким контейнером дополнительным. Как бы он по объему точно такой же, как нижний, только вот есть такая вкладка. Можно крючки сюда положить, глазки. В общем, взяла, наверное, больше всего, чтобы можно было взять в дорогу. Мы часто ездим как бы в гости к родителям. И очень удобно будет, наверное, вот с таким контейнером ездить. Я как бы думаю, и холофайбер сюда немножко там поместится на какие-то маленькие детальки. И булавочки. Ну, в общем, я думаю, будет удобно. Вот, взяла такой контейнер.
Кстати, эта вкладка влазит и в этот. Вот этот, по-моему, 99 рублей стоит, а вот этот 199. Ну, в общем, прикупила. И теперь хочу показать, чем я занималась все это время. Надеюсь, что освещение достаточно хорошее. И будет все видно. Итак, я связала 2 заготовочки на авокадике, но еще не попрятала ни кончики, ничего не оформила. Ну, в общем, пока все навязываю, а потом уже буду оформлять, как сказать, ну, перед тем, как ехать в магазин, там, или как будет свободное время, когда нельзя повязать, но, допустим, можно там заняться оформлением. Так, дальше я говорила, что хочу связать ведьмочку. Я связала ей уже вот такую вот шляпку. Вот, головешку. И вот такое вот тело. Кстати, вязалось как-то долго все это дело. Я уже даже несколько раз пожалела, что начала. В принципе, игрушка небольшая, не очень дорогая, но что-то в этот раз мне показалось, что очень много волокит с ней. Плюс, как бы голова, там все это быстренько связалось, вот эта вот юбочка и вот эта часть верхняя, да, получается, я вязала ее только днем, потому что, ну, в общем, при лампочке плоховато вязать. Шляпку я тоже днем вязала, а когда уже вечером, то вязала другие игрушки. Сейчас, кстати, покажу, что. Это у меня будет ведьмочка по мастер-классу Vivi Toys. И мне ей осталось связать только волосы. Вот. Конечно, без волос она такая страшненькая. Но у меня такую уже покупали, поэтому решила, ну, к Хэллоуину, так сказать, на полочку поставить, пусть будет. Еще хочу пару тыковок связать, но, по-моему, у меня одна зелененькая есть. В общем, вот такого вот плана хочу связать. Это моя игольница. И у меня такая зелененькая есть. И хочу еще вот примерно какого-нибудь такого цвета связать. Ну, в общем, и полочку красить. И как бы если кто-то купит, значит купит. Вот. И мне осталось связать волосы. Я выбрала 2 моточка. Сначала вроде бы собиралась связать вот этим вот оранжевым. Он такой неоновый, но из-за освещения... Угу, так еще хуже. Ну, из-за такого освещения, как бы, ну, пасмурно она сейчас. Он кажется, что просто оранжевый. Да что за ворсинки. Вязала из плюша, поприлипало все. В общем, предыдущую я вязала с вот такими вот яркими волосами. Но нашла вот такой еще моточек. И вот, не знаю. В принципе, мне и тот, и другой нравится. Но, наверное, все-таки вот с этого начну. Сейчас начала вязать. В общем, по мастер-классу все, там начала эту цепочку, да. Провязала локоны, все. Потом думаю, ой, нет, буду, наверное, вязать, как у куклы Ксюши. Распустила эту косичку, начала вязать кружочек. Потом думаю, тут же шляпка. Шляпка, как бы, в прошлый раз мне просили пришить. И я подумала, что у куклы Ксюши, они же спиральки такие, ну, как бы объемная, да, прическа. Я думаю, куда я эту шляпу буду пришивать. Распустила этот кружочек. И вот, в общем, буду вязать все-таки как в мастер-классе, чтобы прическа была такая, ну, в общем, прилизанная. Ну, в общем, ровненькая такая будет. Вот. Плоская, чтобы потом можно было хорошенечко вот так шляпку пришить. Вот. В общем, все-таки, наверное, вот этот яркий буду вязать. А из этого я буду потом тигренка вязать следующего.
Вот, как бы у меня там желтенькие такие уже есть. Хочу разнообразие сделать. 85-м цветом повязать. Так, это не все. Я же сказала, что не снимала давненько. Поэтому мне есть что показать. Наконец-то я оформила лягушечку. Оформила мастер-класс. Но я думаю, что уже видели мастер-класс на канале. Ну, на всякий случай, кто пропустил, я оставлю вот здесь вот подсказку. Это одна из последних игрушек по мастер-классу. Много игрушек по одной схеме. Вот. Долго она лежала. Ждала, пока я все заказы закончу. Вот. Ну, наконец-то связалась. Ну, точнее, не связалась, а оформилась. Связана-то она была у меня давно. Просто никак не пришились глазки, ничего не вышилось. Далее я начала вязать заготовочки на тигриков. Хочу все-таки готовиться к Новому году, потому что я сколько там, штучки 3 связала, и они у меня уже как бы ушли. Вот. Один в магазине у меня стоит, но это там, чтобы видели, что знали, что они как бы у меня есть в наличии. Ну, не в наличии, что могу связать. Вот. Также у меня уже запчасти есть. Ушки, хвостик. Вот. Сразу все вяжу, чтобы более-менее было одинаковое. Так. И я смотрела на эту игрушечку и подумала, что хотела бы связать какую-то чуть-чуть поменьше. Ну, не то, что прям поменьше, а похудее. Ну, в общем, что-то в форме брелочка. Решила нарисовать. Решила прямые ножки сделать, чтобы, ну, в общем, попроще было вязать, чтобы без всяких там прибавок, убавок. Вот, ну, чтобы не такие как бы изогнутые были. Хотя многие вяжут, у них почему-то прямые получаются. Ну, неважно. Вот, ну, и я решила, что мне нужен примерно вот такой вот брелочек. А потом сижу и думаю, надо посмотреть сначала в интернете. Может быть, есть какой-то такой подобный. И оказывается, да, уже есть куча таких мастер-классов. Все друг на друга похожие. В общем, если честно, не помню автора, но я оставлю ссылочку на тигренка. Вот такой вот малыш у меня получился. В принципе, плюс-минус то, что я и хотела. Но единственная разница, что в мастер-классе у девушки был тигренок 14 сантиметров. Если я не ошибаюсь, она вязала из детской новинки. И ниточка это потоньше, но у нее он получился 14 сантиметров. А у меня 9,5. Вот такая огромная разница. Вязала крючком номер 2. Вот так вышила хвостик. Брелочек такой хорошенький, прикольный. Пропорции мне нравятся. Игрушка, кстати, цельновязанная. И почему-то на камеру как будто бы кривая голова. Но она ровная. Ладно. В общем, не помню, в мастер-классе пришиваются ручки или нет, но я их вязала. Пришивала ушки, мордочку и хвостик. По идее, хвостик можно было тоже вязать, но мне проще его, в общем, пришивать. Мне так больше нравится, как он как бы держится к телу, так хорошо прилегает. Вот, а ушки были вот здесь вот белая часть внутренняя, а потом обвязочка коричневым, да, или желтым. Но, в общем, мне не понравилось, что вот на этой стороне тоже получается белое ушко. Как бы оно там вот так вот из одной части и вяжется. Поэтому я их связала просто вот такие вот желтенькие. Не знаю, как-то их примять. Вот, так больше похож на тигра, а не на мишку. Вот. Скорее всего, буду вязать вот таких вот тигряток.
Но, возможно, сделать чуть-чуть побольше. Я-то рассчитывала, что он будет 14 сантиметров. Я подумала, что он будет точно такой же, как этот, только худенький. Но нет. 9,5 вышло. Так. За эту неделю это не все, что связано. Еще я уже связала заготовочку на единорожку. Давно хочу связать в таком цвете. Увидела у одной из подписчиц в таком вот красивом розовом цвете. Это Ярнар Джинс 20 цвет. Мордочка и кончики молочный. Ну, а рог это я не помню. 110, наверное, Cotton Gold. Вот. В общем, поставила здесь глиттерные глазки новенькие. Мне кажется, такая интересная единорожка должна получиться. В общем, сделала заготовочку, чтобы, ну, в дороге, если куда-то поеду, можно было повязать, например, гриву. На гриву у меня тоже уже есть моточек. Будет под цвет глаз. Вот такой вот разного оттенка синий, да, там чуть-чуть бирюзовый, там, ну, в общем, такие красивые цвета. И мне кажется, будет хорошо смотреться. Будет вот такая голубоглазая единорожка с голубой гривой. Вот. Так. И последняя заготовочка, которая была связана на этой неделе. Это тоже одна из моих хотелок. Это вот такой вот бурый мишка. Тоже я увидела такого у подписчицы моей в Инстаграм. Она связала такую огромную коллекцию моих игрушек. И вот больше всего мне понравился там медвежонок. Постараюсь вам вставить фотографию. Там такой красивый медвежонок с таким коричневым бантиком горошек. Ну, в общем, такой классный. Я все смотрела на него и подумала, что мне тоже нужен такого цвета. И вот связала. Кстати, кто-то спрашивал у меня, сколько уходит у меня на вязание вот такой вот игрушки. И вот буквально вчера-сегодня я засекала. Смотрите, в общем, сначала я вязала 2 ручки. На одну ручку у меня ушло 14 минут, на вторую 12. Далее я связала 2 ножки. На первую ушло 7, потом на вторую 8. На вязание тела у меня ушло 45 минут. И голову я вязала 1:20. Вот. Здесь я не учитывала ушки, мордочку и хвостик. Я вязала расслабленно. Ну, как бы включаю YouTube и вяжу. Также я не выключала таймер, допустим, когда искала какое-то видео посмотреть, когда наполняла игрушку, вставляла глазки. Ну, в общем, просто вот включила таймер, связала тело, там вязала ручки, да, выключила. Получилось, допустим, соединение, вот, допустим, ножек и вот это тело вязать. Вот так выходит у меня 45 минут связать. Ну, а голову почему-то 1:20. Ну да, здесь же, наверное, много рядов по кругу, поэтому так долго. Вот. Ну, кстати, эта мне идея пришла уже потом, когда я связала уши, мордочку, хвостик, а потом думаю, почему бы мне не заснять. Вообще, изначально я хотела снять видео «Вязальные бега», но потом подумала, что это такая ерунда какая-то. Я очень извиняюсь. Но, в общем, объясню. Допустим, если бы эти вязальные бега были как бы у всех на одной игрушке, то есть все бы вязали шар или, допустим, какую-то одну схему, тогда, да, можно было бы сравнивать, ну, по скорости, да, там или что-то. Вот. А так как кто-то, допустим, вяжет локоны, кто-то вяжет просто голову,
кто-то какую-то маленькую игрушечку вяжет, то, ну, в общем, здесь так, я бы сказала, не очень справедливо все это сравнивать. Но так, чисто для себя, можно, конечно, посмотреть, сколько за час там можно связать петель и все остальное. Но, в общем, все это дело отпало у меня. Что-то мне не захотелось. А, Даже не потому, что я была бы черепахой какой-нибудь, да, или кто там на самом последнем месте. Но вот так как у меня в комментариях спросили, сколько вы вяжете одну игрушечку, я решила все-таки засечь. То есть у меня получилось вот так, грубо говоря, не спеша, у меня 2,50. Можно даже сказать 2,5 часа. Пусть там, ну или в большую сторону округлить. Ну, в общем, это без разницы. Так как я отвлекалась, я не только вязала, наполняла. Глазки тоже, пока нашла глазки, пока примерила, там вставила, это все как бы, ну, такое. Вот. Ну, я там в комментариях ответила, что примерно 4 часа. Ну, да, возможно, ну, в таком расслабленном виде 4 часа я вяжу. Потому что связать-то это быстренько, а потом нужно пришить все детальки и как бы оформить глазки, сделать небольшие утяжечки. Ну, в общем, все в таком духе. В общем, вот такое количество у меня получилось связать за эту неделю. Лягушка у нас не считается. Получается у меня 2 авокадика. Одна готовая игрушка — это тигреночек. Правда, миленький. Я, кстати, хочу попробовать его же связать крючком 2,25. Просто посмотреть, какая будет разница. А этот у меня двойкой связан. Ну, кстати, я бы не сказала, что быстро вяжется. Мне все-таки проще вязать такие игрушки, которые чуть побольше, чем вот такие вот мелкие ручки, там все. Но все равно свяжу еще одного. Мне он понравился. Так, ведьмочку надо довязать ей волосы. И вот такие вот 3 заготовочки. Ну, не совсем, конечно, заготовочки, это практически полноценные игрушки. Ну, я здесь не приколола уши, но они есть. Здесь вот только как бы единорожка, можно сказать, недоделанная, да? То есть ей еще много гривы надо связать. А вот эти вот только собрать осталось. В общем, вот такие вот делишки. Вроде бы больше нечего показать. Хотя нет. Я вам могу еще показать топ, который я вяжу. Это у меня сейчас такой дорожный проект, так сказать. И вот на такой он стадии. Как раз солнышко появилось. Вот. Я показывала, что я начала только кокетку, да. Я уже провязала азиатский росток. Вот на спинке у меня здесь росток провязан. Вот так вот с прибавками. Вот. Кстати, первый раз вяжу так вот с прибавками. Обычно просто он прямой, и здесь петли подреза набираю. Это, кстати, не дырка, а у меня здесь, в общем, нитка закончилась. Вот. Довольно-таки много связала. Если я не ошибаюсь, то начала я второй моток, но у меня здесь уже, ну, как бы больше половины извязано. Вот. Ну, в общем, где-то в районе под грудью у меня сейчас это все связано. Вот. Примерила. Немножко он, конечно, маловат. Ну, не то, что маловат, а мне кажется, как-то вот в облипку в районе груди получается. Но, опять же, я мерила здесь вот на леске все. В общем, посмотрим.
свяжу, и потом будет уже видно. Если что, у меня есть сестра, можно сестре подарить. Она немножко похудее меня. Вот. Такая красота. Потихоньку вяжу. В основном в дороге. Едем куда-то. Очень удобно отвлекаться, так как я, ну, в общем, не очень люблю ездить. За рулем езжу более-менее, когда мы там в станицу едем куда-то, а по городу у меня какой-то страх, в общем. Поэтому я сижу сбоку, вяжу и отвлекаюсь. В общем, на этом все. Все показала, все рассказала. Спасибо вам огромное за просмотры, за комментарии, за все-все-все. Спасибо, что посмотрели это видео, и всем пока!